Здравствуйте! В эфире «Время региональных вестей». С вами Лариса Шамаева и в начале главные темы выпуска. Награда, достойная заслугам. Кадыров Рамзан Ахматович, глава Чеченской Республики. Рамзан Кадыров награжден орденом за заслуги перед Отечеством второй степени. Развитие туристического кластера. Ждем всех на курорте Ведучи. Будем рады видеть каждого. На территории Ведучи активно монтируются новые канатные дороги. Какие преобразования ждет курорт, узнавал Рамзан Абуев. Голубое озеро. Это украшение села Урдюхой. Зимой оно особенно красивое. Об одном из самых живописных мест республики, которое завораживает всех туристов в нашем выпуске. Президент Российской Федерации Владимир Путин вручил главе Чеченской Республики Рамзану Кадырову орден за заслуги перед Отечеством второй степени. Торжественная церемония состоялась в ходе официальной части вручения государственной награды в Кремле. Орден присвоен руководителю субъекта за большой вклад в укрепление российской государственности, обороноспособности страны и социально-экономическое развитие Чеченской Республики. Она была присуждена еще в феврале текущего года. Напомним, в 2006 году Рамзан Ахматович был награжден орденами за заслуги перед Отечеством четвертой степени, а в 2021 году получил эту же награду уже третьей степени. Кадыров Рамзан Ахматович, глава Чеченской Республики. Владимир Путин вручил орден Александра Невского заместителю руководителя администрации президента Магомед-Саламу Магомедову. В Кремле в День Конституции по традиции президентом были вручены государственные награды выдающимся россиянам, видным деятелям нашей страны. На церемонии присутствовали политики, журналисты, общественные деятели, артисты, композиторы, учителя, врачи и многие другие. Магомед-Салам Магомедов был отмечен за большой вклад в обеспечение деятельности главы государства и многолетнюю безупречную государственную деятельность. Эта высокая награда не только моя заслуга, это результат совместной работы всего нашего коллектива. Благодарность за труд всех глав регионов нашей страны и членов Совета при президенте по межнациональным отношениям, отметил Магомедов. В Грозном по инициативе первого заместителя руководителя администрации главы и правительства Чеченской Республики министра Хадижи Кадыровой запустили благотворительную акцию «За мир вместе», направленную на поддержку участников специальной военной операции. Целью акции является сбор средств, амуниции и теплой одежды для отправки в зону специальной военной операции. К мероприятию присоединились официальные лица республики. Как проходит акция поддержки в нашем материале. «За мир вместе». Инициатором этой акции добра стала первый заместитель руководителя администрации главы и правительства, министр Хадижа Кадырова. Дорогие сестры, сегодня, находясь на священной земле, я хочу запустить благотворительную акцию «За мир вместе» от матерей, жен и сестер Чеченской Республики для наших братьев, которые участвуют в специальной военной операции. Ни для кого не секрет, что самая лучшая экипировка, современная техника от руководства нашей республики у них уже имеется. Но тем не менее, давайте и мы с вами проявим к ним нашу искреннюю заботу и передадим тепло родного края в наши холодные зимние дни. وبالافتقار إليك فقري أدفع. С самого утра в торговых центрах и Грозный Молл, Минутка и Грозный Сити большое количество как чиновников, так и простых жителей. Благую эстафету запустила сама Хадижа Рамзановна.
К такому богоугодному делу присоединились все официальные лица региона, видные политики, общественные деятели, представители научной и творческой интеллигенции. Каждый участник помог материально, а также приобрел зимнюю военную форму. Это дает скачок поддержки для наших бойцов, которые находятся в специальной военной операции. И каждый хочет принять участие, потому что, да, как мы все знаем, Рамзан Ахматович Кадыров и Региональный общественный фонд имени первого президента Чеченской республики Ахмата Кадырова принимает такое весомое участие в поддержке наших воинов. Эта акция, она направлена на то, чтобы каждый человек мог внести дополнительно свою лепту, прочувствовать какое-то соучастие с проводимой специальной военной операцией. Потому что там десятки тысяч наших бойцов, они самоотверженно, как мы отметили, не жалея себя сил, средств, не жалея своего здоровья, не жалея жизни, можно сказать, они ведут борьбу за то, чтобы мы здесь, в республике, могли спокойно работать, учиться, чтобы регион мог свободно развиваться, чтобы мы жили в мире, стабильности в процветающей республике. Хотели бы поблагодарить и Хадижат Рамзановну за то, что она в очередной раз показывает, как мы умеем, как надо и как у нас болит сердце и душа за всех наших участников специальной военной операции. И, конечно же, тот маленький, но тем не менее приятный наш взнос в ту работу, очень важную работу, которую они сегодня проводят. Акция показала сплоченность и патриотизм граждан, готовых оказать всевозможную помощь своим защитникам. Участие в благом деле приняли и представители Министерства культуры региона. В первую очередь я хочу поблагодарить Хадижат Рамзановну за такую замечательную инициативу. Принять участие в такой акции, мне кажется, это наш долг каждого из нас, каждого патриота республики, каждого, чье сердце болит за наших ребят. В стороне не остались и представители средств массовой информации Чеченской Республики. Директор ГТРК «Война» Рузана Веселаева отметила то, с какой чуткостью и теплом Хадижа Рамзановна подходит к проблемам людей. С большим удовольствием приняла участие в акции уважаемой Хадижи Рамзановны, которая является автором многих добрых инициатив. Хочу сказать большое спасибо ей за возможность быть причастной к этому богоугодному делу. Каждого гостя встречают тепло. Мероприятие сопровождалось яркими выступлениями воспитанников дошкольных учреждений и звезд чеченской эстрады. Я за Россию с братьями любой ценой в огонь пойду. Акцию также подхватили главы районов республики, представители муниципальных властей и силовых органов. Жители щедро жертвовали денежные средства и теплую военную форму, необходимую для суровых погодных условий. Каждый человек приходил с огромными пакетами со всем необходимым. Все для того, чтобы помочь защитникам Отечества, которые в данное время исполняют свой служебный и гражданский долг. Наши ребята сегодня, защищая нашу Родину, не жалея ни своей жизни, ни здоровья, защищают нас от интервенции. То, что мы сейчас все вместе понемножку пытаемся сделать, это маленькая крупица того действия, которое бы могло чем-то помочь им в данной ситуации. Здесь же республиканское общественное движение «Турпах» организовало выставку фотографий, на которых изображены чеченские военнослужащие, участвующие в специальной военной операции. Под каждым из 140 портретов есть вся информация об истории службы и заслугах этого человека.
Это только первый день акции, а ящики уже полностью заполнены одеждой, а контейнеры – деньгами. Это значит лишь одно. Число неравнодушных людей в Чеченской Республике преобладает. Медина Мударова, Мусар Хаджиев, Магомед Ахматов, Вести, Чеченская Республика. Большое количество людей продолжает принимать участие в акции «За мир вместе», инициатором которой стала первый заместитель руководителя администрации главы правительства, министр Хадижа Кадырова, в поддержку участников специальной военной операции. Внести свой вклад вместе со всеми в это благородное дело прибыла и помощник главы, куратор сферы здравоохранения региона Хутмат Рамзановна, уделившая внимание и выставке чеченских героев. На центральной площадке торгового центра «Грозный молл» размещены несколько боксов для сбора теплой военной формы, а также для денежных средств, для желающих помочь материально. Там же граждане могли узнать наших героев в лицо. Выставка содержала фотокарточки участников специальной военной операции с краткой информацией о них. Свою поддержку тем, кто на передовой, оказал и первый заместитель директора территориального фонда обязательного медицинского страхования Чеченской Республики Лома Лисадулаев. Как известно, бойцы из Чеченской Республики принимают активное участие в самых горячих точках СВО. Доблестно защищают государство и его границы. Подобная народная поддержка придает им сил и убежденность в правом деле. Не осталась в стороне и присоединилась к акции директор государственного фольклорного ансамбля песни и танца Нохчо Амина Ахмадова. Baqdik el asociacja yol hund elçe üç şey buxt İranni komers bu inhiyet medignaş dolş bu son دقر بركل آلة صن ديل ريز خلصن حق أكتر داق ميلة شنو بركل آلة صن دال عالش بول ويكند ويزن ديل. Все вырученные средства и одежда будут направлены бойцам на линию фронта. Отметим, что Хадижа Рамзановна часто запускает подобные акции и является одной из ярких представительниц рода Кадыровых, которая оказывает помощь всем, кто в ней так нуждается. Эта инициатива показывает единство и поддержку со стороны граждан, которые готовы оказать посильную помощь тем, кто сегодня стоит на защите нашей страны. Лейла Муртазова, Лёма Мантиев, Вести, Чеченская Республика. Очередная группа добровольцев отправилась в зону проведения специальной военной операции. Бойцов проводили официальные лица. Председатель правительства Чеченской Республики Магомед Дауда выразил слова поддержки и напомнил главную цель отправки – нейтрализация неонацистов, которые пытаются разрушить целостность страны. Их необходимо остановить, а руководство субъекта готово оказать в этом всю необходимую поддержку. Мы здесь собрались, и уже к вечеру поступаем в боевое распоряжение командиров спецподразделения «Ахмат» для выполнения поставленных задач Верховным главнокомандующим, президентом России Владимиром Владимировичем Путиным, а также руководством ваших подразделений, которым непосредственно поставил задачу глава Чеченской Республики генерал-полковник, герой России Рамзан Ахматович Кадыров. Это наша общая борьба с общим врагом нашей страны, наших верований, наших обычаев и традиций. Вы сами знаете, что нам навязывает так называемый коллективный Запад, какие нам чуждые даты, так скажем, по-чеченски, они нам навязывают. Бойцы, у нас на линии соприкосновения очень хорошие результаты. Последние недели, дни мы бьем врага в каждом участке. Перед отправкой каждый из бойцов прошел курс военной подготовки в Российском университете спецназа. Среди добровольцев есть как новобранцы, так и те, кто не в первый раз направляются на передовую. У них отличный настрой и полная боеготовность. Иншаллах, будет победа за нами, чтобы люди не говорили, что это чеченцев там нету. У нас здесь много чеченцев, и едем за победой, за нами победа, иншаллах. Ахмат сила. Стоя на чеченской земле, я вспоминаю Брестскую крепость, ее защитников, в том числе добровольцев, точнее призывников Чечено-Ингушской ССР,
Там было несколько сотен, которые погибли вместе с другими национальностями, защищая нашу Родину. Мы должны быть достойны их памяти, и поэтому я говорю, Россия – мощь. Региональный общественный фонд имени Ахмад Хаджи Кадырова оказал очередную продуктовую помощь нуждающимся жителям региона. Такие акции носят регулярный характер и каждый раз получают слова искренней радости за постоянную заботу и помощь. Об акции добра в сюжете Медины Мударовой. Перед тем, как развозить продукты, заранее составляют списки, чтобы никто не остался без поддержки. Волонтеры загружают мешки риса в машины и отправляются по адресам. Благотворительная акция от регионального общественного фонда имени Ахмада Хаджи Кадырова дошла до каждой малоимущей и нуждающейся семьи. أوكرانيا بولو وجرش العراق مش مهزين بزود بيوخشة دال الشين جرجع ويمكن جرجع يحكي كثر بيوخشة مع إذنية ساعنا غير مش تاني ساعة دالو درش إسبوع بابو. Продовольствие доставили прямо до порога. Жители выразили слова искренней благодарности главе Чеченской Республики Рамзану Кадырову и президенту благотворительной организации Аймане Несиевне за регулярную поддержку. Несмотря на то, что такие акции проводятся на регулярной основе, местные жители всегда ей рады, ведь для них эта помощь необходима. Масштабные акции с каждым разом поражают все больше. Президент фонда Аймане Несиевна всегда откликается на боль человека, где бы он ни находился. Рука помощи протягивается всем. Медина Мударова, Харан Абдулаев и Вести, Чеченская Республика. Наш регион пользуется большим интересом у туристов, и, соответственно, для развития этого направления руководством республики прилагаются большие усилия. На сегодняшний день на территории Ведучи активно ведутся работы по строительству горнолыжных трасс и пассажирских канатных дорог. Благодаря новой инфраструктуре внесезонный курорт сможет принять больше туристов, что соответствует задачам национального проекта «Туризм и индустрия гостеприимства». Смех и восторженные возгласы наполняют курорт Ведучи, создавая атмосферу настоящего зимнего волшебства. Каждый метр спуска на надувных ватрушках усиливает адреналин. Марина и Виктория, воспользовавшись рабочей поездкой в Грозный, решили отдохнуть в Высокогорье Тумкалинского муниципалитета. Мы прилетели из Москвы, у нас мероприятие в городе Грозный, но так как мы были здесь летом уже, мы приезжали гулять по тропам с семьей, то я решила заехать тоже посмотреть, как вообще это выглядит зимой, потому что было очень интересно посмотреть на те же самые виды, те же самые горы. Вот. Уже очень прям много снега здесь. Сегодня даже и солнечно нам повезло, и туман разошелся, горы нам показались. Мне все очень нравится, было очень здорово. Я также прокатилась на ватрушке, также большая буря впечатлений. На курорте представлено 4 трассы для тюбинга, включая одну для детей. Подъем на вершину осуществляется с помощью движущейся дорожки траволатора. В распоряжении гостей для катания на сноуборде и лыжах 2 склона, детский и учебный. Для опытных предусмотрена трасса средней сложности длиной в километр. И, конечно же, кресельная канатная дорога, откуда открываются великолепные виды на горные вершины, окутанные белоснежным покрывалом. Полный экскурсионный круг занимает около получаса. Курорт Ведучи готов к зимнему сезону 2024-2025. Все объекты и оборудование прошли необходимую проверку. Все готово для эксплуатации к зимнему сезону. Ждем всех на курорте Ведучи. Будем рады видеть каждого. В уютном, аутентичном и современном Ведучи есть все необходимое для качественного отдыха, однако грядут масштабные дополнения. Строится 15 горнолыжных трасс различной сложности и 4 пассажирские канатные дороги.
Строители занимаются бетонированием фундаментов опор и железобетонных конструкций канатных дорог. Особое внимание уделяется монтажу первой опоры уникальной канатки, которая соединит горные пики южного и северного склонов хребтов Данидук и Хачарой-Дук. Ее высота составит 85 метров, а длина 4,5 километра с пропускной способностью 2400 человек за час. Подобных дорог, как ведущая Лайт-Ван, в мире насчитывается чуть больше 10. Рядом с его элементами чувствуешь себя персонажем романа «Путешествие Гулливера» и да, как Лилипут. Здесь также расположена гостиница на 250 мест, строится еще одна. Благодаря новым объектам к 2030 году курорт планирует принимать 240 тысяч туристов в год. Ведущий работает не только как горнолыжный. Его преимущество – разнообразие развлечений круглый год. Настольный теннис, бильярд, игровая комната, кинозал для просмотра любимых фильмов и караоке. Для истинных ценителей предлагает крытый бассейн с баней. Здесь легко можно забыть, что остальной мир существует. Рамзан Абуев, Саидамин Мусаев, Ахмед Хизриев. Вести. Чеченская Республика. База отдыха «Голубое озеро» – одно из самых живописных мест Чеченской Республики. Гости могут насладиться умиротворением и единением с природой. Это большой комплекс, который включает в себя все необходимое для качественного и комфортного отдыха. О горных красотах в репортаже Турпала Лита Сумова. Парк-отель «Голубое озеро» в селении Урдюхой каждый сезон принимает посетителей. Это место завораживает, ведь вокруг белый покров с легким морозом. Отдых в высокогорной базе Шатойского района Чечни – это душевное наслаждение. Спокойное место, далеко от всего городского суеты. Спокойно отдохнуть, приехать с семьей, хорошо провести время. Важно то, что поток туристов в такие места всегда растет, особенно в период новогодних праздников. На данной базе отдыха есть множество мест для целых семей. Способов развлечений предостаточно. Прогулки по снежным тропам и многое другое. Сейчас здесь находятся местные жители, которые также не прочь провести время с пользой для себя. А мне очень нравится. Мне нравится этот ландшафт, мне нравится это место. И осенью, сейчас зима, потому что тихое, спокойное место. Природа очень красивая. Когда ты остаешься наедине сама с собой, когда смотришь на окружающую природу, на эти горы, на этот лес и на это озеро, душа как бы отдыхает, новые эмоции. Снежные горы приятно дополняют настроение. Путь до места отдыха словно осыпан серебром. Голубое озеро – это украшение села Урдюхой. Зимой оно особенно красивое, а летом здесь можно проводить время за рыбалкой. Те, кто посетит эти места, обязательно вернется вновь, чтобы погрузиться в уютную атмосферу с местным национальным колоритом. А таких мест в субъекте становится больше с каждым сезоном. Турпал Лита Сумов, Моусар Хаджиев, Вести, Чеченская Республика. К этому часу это все события. Еще больше новостей вы можете узнать на наших аккаунтах в социальных сетях и в приложении «Смотрим». С вами была Лариса Шамаева и до новых встреч в эфире.